Простой, эффективный рецепт от кашля. Берете обязательно черную редьку и делаете вот такое в ней углубление, отверстие, и добавляете 1 чайную ложку меда и оставляем на какое-то время, пока она не даст сок. Вот такой. 1 чайная ложка 2 или 3 раза в день, и кашель очень-очень быстро пройдет. Проверено. Давала даже ребенку, которому почти 1,5 годика. Лето, жарко, не храните на столе, убирайте в холодильник.